Друзья, всем привет! И снова мы на рыбалку. Отправляемся мы в Ленинградскую область, на Онежское озеро. Едем с палатками, с ночевкой, искать налима на несколько дней. Путь нам предстоит не близкий, времени сейчас 4:30. В этот раз взяли с собой палатку немножко поменьше, чтобы быть мобильным. Но все это попозже я вам расскажу. Ну а что из этого выйдет, смотрите дальше. Как всегда, ранний подъем. Вещи собраны и загружены заранее. Мне оставалось лишь заехать на дачу, прицепить прицеп и уезжать за Толиком. А дальше не ближний путь до стоянки автомобиля. Примерно 460 километров. Путь занял у нас примерно со всеми остановками 6,5 часов. По прибытию приоделись, собрали наш мини-мотопоезд и в путь. До точек ехать примерно 13 километров. Как приехали, первым делом разбили лагерь и затопили печь. В этот раз решено было взять две небольшие палатки, так как время разбития лагеря существенно сокращалось, в отличие от нашей большой. Что давало нам возможность быть мобильными и в случае отсутствия клёва собраться и уехать на другие банки. Но забегая вперед, скажу, что нам это не понадобилось. По погоде синоптики обещали на наши 3 дня днем от 0 до -5, а ночами до -8. Пообедав, мы сразу принялись ловить налима. Поставили 5 постовожек возле палатки, а сами пошли обстукивать и искать эту интересную в ловле рыбу. Первый. Блин, второй, только первого вытащил. Что же поинтереснее. Так, ловим джиголовка, корешка. Так, я специально насмотрелся всяких видео сибирских, где люди всякие ловят. И там один человек, не помню, как канал называется, подсказывал, что это самое не менять. Вот пускай такая она и будет. Блин, второй, тут же в стайку попал. Ладно, только эхолот выключил, кстати, ребят. Может быть, что-то это... Может, он наоборот отпугивает рыбу. Вот ребята в зеленой палатке. Это... Вот не помню, откуда они приехали. Ну, короче, издалека. Вот. Они тут уже живут, по-моему, 4-й день. Красавцы, конечно. А мы только приехали. Почему мы остановились в этой поездке именно на дровяной печке? Да все просто. Простота в использовании, хорошая КПД и надежность. Наши соседи топили автономкой, но только у них генератор не замолкал. Постоянно заряжали аккумулятор. Я решил в этой поездке не экспериментировать и взять надежную, проверенную временем печь. Дров по итогу сожгли 1,5 картофельных средних мешка. С учетом, что мы топили с утра до вечера. 2 мешка дров занимают не больше места, чем канистры с ГСМ. Так что все отлично. День близился к концу, солнце уходило в закат. И усталость давала о себе знать. Я решил перемещаться в палатку, где в принципе можно было ловить хоть всю ночь, так как заранее было пробурено 2 лунки. Ночная ловля налима была у нас в люкс условиях. Прикольно. Первая рыба в палатке. Ну, не первая хищная. Что-то мелкое. Ну, такой вот. Зараза. Сейчас отпущу. Друзья, вам покажу. И отпущу. Вот такой вот. Сейчас будет отпущен. Взял не глубоко. Да нет. Мелочь. Писюк. Ну, вообще отлично. Ух. Коля, куда нам его? А на улицу куда. Я брошу, а потом все равно выйду его это. Положу куда надо. На, возьми за это, чтобы не это. Держи. Блин, ну это уже... Да. Вот он, это он и был. Только расслабились.
Поперло-то. Ну, спать будем? Походу спать будем днем. Ну, съедобный. Блин, я его не показывала. Да, не показывал. Ну такой. О. Доброе утро. Уже проснулись. В 6 утра уже одного взяли. Такая у нас обстановка, конечно. Не очень удобно. Жарко, блин. На улице похолодало. Минус 5 градусов на улице. Палатки здесь 26. Короче, жарко. Вот. Ловим. Стучим. Как бы на улицу выходить, наверное. Как вы поняли, ночью толком поспать у нас не получилось. Поставили холод в режим, чтобы пищал, когда рыба подходила. Просыпались и стучали. Но и не спать же мы сюда приехали. Находимся мы на банке с глубиной 17-19 метров. Палатка стоит у нас на 17. Ранний завтрак и в бой. Пошли на 18,5 метров. Знакомые, кто здесь был днем ранее, сказали, что там налим покрупнее. Размер, конечно, не очень, много мелочи, которую приходилось отпускать. Благо на стук налим заглатывал не сильно, в отличие от жерлиц. Погода сказка, рыба ловится. Если попадаешь на клубок, с одной лунки можно вытащить аж 4 штуки подряд. Такой вид ловли у меня не впервой, но количество и частота поклевок удивляло. Хоть качество и не очень, я имею в виду размер рыбы. Дальше подъехал к нам мужичок, хотел поменять ножи, а инструмент забыл. И да, лед тут метровый. У нас с собой 3 шуруповерта, 2 бура по 180, 1 150. О, я теперь как артист. Ну, я взял еще 130, но 130 Да, я сейчас как раз можно 130-м бурить. не крупный. Конечно. А если залезет? Я вот так здесь тогда семерку тащил 150, и он, блядь, вышел чистый, значит, чистый. Блядь. Спасибо большое. Да, не за что. Ты настоящий друг, держи. Вот. Ну что, друзья, времени сейчас 11 час. Произвели мы поздний завтрак. Будем дальше ловить. На улице сейчас где-то минус 6. В палатке тепло, печка справляется. Вот плюсы дровяной печки. Да, дрова с собой тащить надо. Но вот закинул 3 полежка, они там часа 4 поддерживают плюсовую температуру. Ребята, вот, которые рядом с нами, у них вот ночью выбаста заглохла. Они на выбасте. И постоянно вот генератор работает, потому что аккумулятор, естественно, от выбаста садится. Блин, обычная крюшиная удочка, леска 0,23 сюда. Туда что-то хорошее клюнул. Ё-моё, меня не вытащить. Охренеть. Блин. Так, тут надо еще топор нужен. Вот это интересная штука. Так, блин, надо аккуратно долбить. Вот тебе крюшиная удочка. Я сомневаюсь, конечно, что-то там огромное. Ну, блин. Ух, тяжело. Чтобы не порвать. Короче, оборвал, друзья. Ай. Ладно, что делать. Сейчас что-нибудь придумаем. Перевяжем. У меня еще этих удочек. Еще 4 штуки есть. Значит, надо ловить. Не, он уберет. Мелочок. У меня есть. Чего? Да, у меня тоже есть. Вот, Оль, да ты порешь просто. Поперло. Просто порит. Блин, идет как большой. Ух. Да, нахер так вытащу. Нормально.
Ну что, укрупняемся, походу? Неужто бонус? Блин, ну чувствуется там двушка. Не, килошка. И снова экранов. И все опять же здесь. И не надо никуда, короче, уходить. Давай, дорогой. Да не, я уже пошутил, там не такой бонус, прямо чтоб прям просто обычный бонус. Почти 2. Да? Ой, икра. Красавец. Блин, в палатке уже вода. Когда приехали, было около 0 градусов. Сегодня ночью где-то минус 5-6. Сейчас где-то минус 1, минус 2. И вода все равно поступила через пол, конечно. Кажется, ребята, если себе будете выбирать пол, берите ПВХ, чтобы он не промокал. Смотрите, какая вода голубая. Наверное, не вода, но, видимо, ощущение такое. Прикольно. Что за чудо? Чудо-снасть. Блин, еще так на такую тоненькую так хорошо сопротивляется. Приятно. Ой, что-то началось. Ё-моё. Там есть что-то садить? Так она зацепилась за кромку. За нижняя этой самой. Надо отцепкой идти. Я попробую, может, сама отцепится. Ни хрена. В общем, так и прошел наш световой день. Налим клевал, а мы его ловили. Ближе к вечеру поклевки стали вялые. Менялась и погода. Как я раньше и говорил, ловили мы на стук. В основном на джиголовке 35 грамм с подсаженной колюшкой. И на специальной стуколке, сделанной на заказ мастером с Авито. На вибы и тому прочее активности замечено не было. По темноте перебрались в палатку. От ужинов я лег спать. Силы меня покинули. А завтра еще сборы и долгая дорога домой. Толик же делал попытки поймать в палатке. Но такой активности, как в первую ночь, не было. Доброе. Ну что, снова в бой. Назовем? Да, доброе. Ну как? Ну так наскирдовал уже, вот там рыбы-то, наверное, больше. Когда ты успел? Скирдовать. Так, ну, вылиться. И ночью поймал, я не знаю, десятка, наверное. Палатки? Не, палатки 2 всего. Туда ходил? Туда ходил, на удочки попало. А мы спали. Слушай,
Что, друзья, ну такое вот утро. По рыбалке сегодня не сильно задалось. Взяли пока 3 штучки. Ну, в общем, у нас уже рыбы достаточно с запасом. Подходы есть, что-то не берет он. Вот. Печь уже не топлю. Там остались угольки. Вот как раз это все дело будет догорать очень долго. Вчера, грубо говоря, в 10 часов я забил топку. И вот в 5 только подкидывал. Там надо было чуть пораньше, потому что там пришлось пьезой разжигать. Как бы на 5 часов этой печки хватает. Вот. Ну, я думаю, скоро будем сейчас в 10 часов завтракаем-обедаем и будем собираться к дому. Потому что тоже палатка, скорее всего, мерзла, придется отколачивать все это дело. Так что... Ну что, собираемся. Я думаю, на этом все. Толик еще полавливает. Я уже, ну, я думаю, еще половлю. Как-то он берет неохотно. Поклевки неактивные, поэтому сейчас все соберу. Еще попробуем половить. Получится, не получится. Будь оно как будет. Рыбы нам достаточно. Это только ради удовольствия. Ну что, на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, если понравилось это видео. Не забывайте, что у нас есть группа ВКонтакте и Яндекс.Дзене. Всем пока!